Смотри, какая смекалка, он сразу раз. Вверх подкинул. А ты уже вверх подкинул. Ручка подходи, да, когда я раз, два. Молодец. Раз, два, три. Это не помогает. О, один раз поймал. Все, хорошо. Красава! Поехали, Кристина! Раз, два, три. Молодец. Раз, два. Три. Отлично. Она просто уже забила. Три. Вау, я не обманул, я честный судья. А ногтями сложно ловить, они ломаются. Девочка, поблажки нужны, пальчики. Пальчик, пожалуйста, пальчик ровно. Три. Не рука, не перебивай. Вася, Конечно, Вася. Чем? Конечно, можно. главное не двумя. Так я лево держу. Раз, два, три. Такой подождал. А я сам что-то ползал. Раз, два, три. Молодец. Раз, два, два. Три. Смотри, что это? Три. Сколько раз? Два. Прошу. Правило, значит, слышите цифру 3, неважно, в каком порядке, все равно. Они только песни знают. Так, ладно, есть Алена, Коля, Артур, Лёха, Алена, Коля, Артур, Лёша. кружочек делаем те, кто финалист. Кто-то я вас поймал. Итак, входите. Ребят, ближе, кружочек. Все знают игру камень, ножницы, бумага. Я сейчас скажу только два варианта. Например, либо ножницы, либо бумага. Либо камень, либо бумага. Те два варианта, которые я говорю, надо ставить. Потом, например, сказал камень, ножницы. Вы ставите либо ножницы, либо камень, бумага. Только эти два варианта. Понятно, да? Ну вот она опять. Смотри, я говорю камень, ножницы. Ты должен писать либо ножницы, либо камень. То есть либо камень, либо ножницы. Я говорю камень, бумага. Третий вариант вылетает. Третий вариант уже отлетает. То, чего я не назвал, уже не ставишь. Например, говорю камень, бумага. Ты ставишь либо бумагу, либо камень. Итак, ножницы, бумага. Раз, два, три. Молодцы. Камень, ножницы. Раз, два, три. Хорошо. Камень, бумага. Раз, два, три. Да. Хорошо, давай. Камень, бумага. Раз, два, три. Подходи. Итак, ножницы, бумага. Раз, два, три. Вот, отлетаешь. Бумага была. Да, порвали. А в смысле так, чтобы вылетал? Ставишь на птицу. Я в кадр попала. Да я там танцевала, я попала? Это колесо было в кадре. Камень, ножницы. Раз, два, три. О. Давай как бразильянки попой. Я не умею. Ну попробуй. Монтаж. Да она у меня и- Потом монтаж сделай. Я могу бегать вот так. 4 миллиона. Что, кто выиграл? Я. Красава! Поехали! Теперь по нашей традиции. Да! О, она бьет! Да! Тогда ты давай! Давай! Ребята, кто играет сложно, записывайтесь! Да. Все. Спокойной ночи. Отлично.